Здравствуйте, друзья! Вы на канале Эхо Питера, Саша Карельский, Ваня Червинский. Друзья, всем привет! Hello, my friends! Салем, амигос! Салем, амигос! Мы начинаем наш супер блиц. Мы постараемся за 10 минут рассказать вам самые интересные новости, которые нашли в интернете. Я первый, да? Угу. В общем, Кристофер Нолан's Tenet earns modest 22 millions in biggest movie-going weekend of the pandemic. Кристофер Нолан стал богат. Да, потому что его фильм стал рекордсменом и собрал 20 миллионов и 2 вот в этом, на этом уикенде. Это вот по всему миру, да? Правильно я понял? Да. Ты посмотри, как народ изголодался по хорошему кино. Изголодался по походам в кинотеатр. Все-таки сколько люди сидели, и вот тут вдруг первый настоящий хороший фильм в кино, это же сразу и надо вкусный попкорн купить, и большой кока-колы. И, конечно, это все не могло не сказаться на... Конечно, люди просмотр. Соскучились по фильмам. И потом Кристофер Нолан это человек, который регулярно собирает, мне кажется, большие кассы. Я даже думаю, что наверняка вот в этом фильме ему дали аванс и сказали, вот, ну, после, типа, без процента. На вот тебе $1 миллион, но больше не проси, да, просто сними фильм. Слушай, вот бы и у наших режиссеров все получилось, и они бы тоже... Наши, кстати, по такой же схеме работают, но наших как раз и нужно перевести, чтобы они получали процент с показов. Вот так вот. То есть хорошо поработал, хорошо, да. И получил. А наши, да, работают по системе «кто не работает». Тут ест. Ясно. Учись, студент. Тогда я расскажу про другую новость, другой казахский телеканал, о котором многие, я уверен, слышали, и наши друзья в том числе, Гаку ТВ. Дело в том, что на этом канале случился выпуск, сюжет о проекте Манго DRS. Мы как-то рассказывали вам про этот проект. Это Манго DRS про Димаша Кудайбергена. Это комиксы. Да, кто не понял, это комиксы. И вот Гаку ТВ сняла видеосюжет с интервью с основателем проекта Андреем Бурмакиным. И что самое интересное, он в этом интервью рассказал очень много интересных подробностей, с какими сложностями удалось столкнуться. Но несмотря на все это, проект развивается, а в Китае даже сделали специально отдельный сайт под этот проект, потому что не все так просто. Да, на самом деле комиксы это не просто. Я, например, в школе рисовал комиксы, ну там, знаешь, про одноклассников, там, про учителей. Это было действительно непросто. Ну, не на 8 языках мира, да? Во-первых, не на 8 языках мира, а во-вторых, как бы мне кажется, за мангу преподаватели не вызовут тебя к директору с родителями, поэтому не похвалят. Я думаю, что в этом случае тут немножко другая ситуация. Но самое главное, что это действительно непросто. И несмотря на то, что кажется, что вот появилась новость о манге, и вот она уже перед нами, да, можно заказывать электронную версию, оказывается, этот проект готовили почти 5 лет. То есть, друзья, за всем этим стоит большой труд большого количества людей. Так, в одном из наших прошлых выпусков мы узнали, что французы, да, одни из первых, кто оценил талант Димаша, а оказывается, что японцы снова всех опередили. Ну, я вот не буду так утверждать, что японцы, потому что все-таки Андрей Бурмакин не японец. Но он вдохновлен японскими комиксами. Вот, но все вместе действительно дало вот такие интересные результаты. Ну, круто. А между делом есть такая новость. Justin Bieber is a big Dynamite fan and knows exactly why the BTS song is crushing it. Какие страшные слова. Динамит, краш. Как будто бы Джастин Бибер стал террористом. Ну, что-то вроде того. Джастин Бибер, он, оказывается, большой фанат песни «Динамит», которая вышла вот у группы BTS совсем недавно, и сейчас взрывает все радиостанции и везде на первых местах. И он, кстати, даже сказал, что знает
определенно знает секрет успеха. Ну-ка, он раскусил их, да? Да, он сказал, что это потому, что она на английском языке. Песня. Да. А. До этого дело в том, что BTS, они всегда выступали на корейском, Мгм. и вот у них появилась песня на английском, и вот Джастин Бибер объясняет этим успех вот этой песни. Что-то мне напоминает другую, не менее популярную шведскую группу в прошлом, Абба, которая тоже долгое время пела на своем родном языке, но вдруг посчастливилось спеть песню на английском, и вот тебе мировая слава. На Евровидении, да? Мгм. Слушай, а это значит, может быть, что все-таки мы недавно читали такой комментарий, что Барри Алибасов продюсер BTS, а получается, что все намного раньше получилось? Да, Барри Алибасову у него был шанс, если бы Нана запели на английском. Вот, друзья, вот это вот секрет успеха. Кстати, скоро появится у Димаша Канатовича песня на английском языке, и мы можем, получается, тоже делать какие-то ожидания. Но нельзя, да, делать ожидания? Не будем загадывать. А у Димаша все ровно, стабильно вверх, поэтому дай бог ему удачи. А я хочу рассказать тебе про британского режиссера Ридли Скотт. Многие его знают. Проанонсировал о том, что идет работа над новым фильмом франшизы «Чужой». Я поинтересовался, я смотрел многие части, но оказывается, Вань, первая серия этого фильма вышла аж в 1979 году. Представляешь? И до сих пор вот этот образ инопланетного существа, инопланетного разума вдохновляет и режиссеров, и актеров. И вот эта киноэпопея продолжается и по сегодняшний день. Саш, на самом деле там, кроме вот фильма про «Чужой», там очень много фильмов, которые тоже связаны с этой киновселенной. И там, на самом деле, очень много интересных есть моментов, которые можно посмотреть. Но отличительная особенность у этих фильмов — это тем, что оно не заканчивается тем, что, например, вот в основном голливудские фильмы как там? Пиф-паф, ой-ой-ой, умирает зайчик мой, а победили хорошие парни. Да? А здесь немного не так. Здесь все заканчивается тем, что зритель, он может додумать, что же происходило на самом деле. То есть там с каждым фильмом открывается определенная область вот этой киновселенной. То есть «Чужой» изначально, он просто появился. А получается, вот серия фильмов уже вокруг него. Вокруг него, да, и это уже разрослось как настоящий отдельный мир. И даже уже есть много последователей, много любителей этого фильма, которые считают, что он граничит с реальностью. Но это из категории альтернативной истории, да, и альтернативных версий создания нашего мира. Ну, интересно. Теперь я буду смотреть эти фильмы внимательнее. Пока ты, Саш, будешь смотреть фильмы про «Чужого», Анджелина Джоли slams Brad Pitt, says she's disgusted by his new lady love Николь Патуральски. Ох уж эти Lady Love. Вань, ведь когда-то Анджелина Джоли и Брэда Питта считали самой красивой, крепкой голливудской парой. А вот теперь какая-то Николь Патуральски взяла и разрушила эту красивую, можно сказать, почти диснеевскую историю. Ну, что ж поделать, все-таки проблема разных поколений, она прослеживается до сих пор вот и в нашем мире. И раньше, ты помнишь, такие ситуации были, когда, например, какого-нибудь из королей средневековых приводили молодую невесту. Да. Вот, так что... Интересно, кто же привел Николь Патуральски? И, кстати, вот, да, в чем суть новости? Анджелина Джоли, она немножко расстроилась. Она вот мало того, что Брэд Питт, как бы, он, получается, разошелся с ней, да, и встретил молодую какую-то девушку, которая мало того, что модель, она еще и выставляет свои прелести. Вот такая вот. О, слушай. На всеобщее знаешь, обозрение. Я все больше и больше начинаю понимать Брэда Питта. В общем, да, она еще так себя ведет развязно, и как бы Брэд Питт афиширует свои отношения с ней, и как бы Анджелина Джоли из-за этого немного расстроена. И знаешь, в чем еще? Вот там все так закрутилось, я не успеваю следить, но есть несколько вещей, о которых я должен тебе сказать и нашим зрителям. Дело в том, что Брэд Питт, он свозил Николь Патуральски, значит, на остров Мироваль. Это остров, который принадлежит не только ему.
но и Анджелине Джоли. Это их... На их общий семейный остров. Да, это такой обычный остров, а ничего особенного. Правда, там Брэд Питт и Анджелина Джоли, они там клятву дали друг другу. Ну, а так просто обычный остров во Франции. Ты знаешь, я теперь понимаю и Анджелину Джоли, которая не без повода, оказывается, начала злиться на Брэда Питта. Чувствую, на этой, Вань, красной ковровой дорожке в 2021 году будет жарко. Кстати, ты говоришь про ковровую дорожку, есть еще одна новость. Значит, дело в том, что Николь Патуральский вроде как скоро будет дебютировать, у нее планируется большой дебют в Голливуде, и Брэд Питт активно ей помогает в этом. Он начал выступать в роли протеже. Ясно. Ну, друзья, не знаю, чью сторону вы выберете, Брэда Питта или Анджелины Джоли. В общем, ситуации бывают разные. Вот я тебе предлагаю посмотреть в глаза Брэду Питту, чтобы прочитать его мысли. Как она говорит, без фрибро? Вот, она его явно чем-то уколола. Это были все новости к этому часу. Спасибо, что досмотрели до конца. До новых встреч. Адьос, амигос.